Всем доброго вечера. Итак, друзья мои, небольшое там объявление для вас. Думаю, что важное. Поскольку год 2024 высокосный, он мистический, он очень непростой, отчасти тяжелый. Скажем так, сказать, что он плохой, не сказала бы. Но в этом году во многих вопросах люди поставили точку. Год окончательных итогов, решений, важных решений. В этом году много было разводов, в этом году много было законченных проектов, окончательно законченных и в хорошем, и в плохом смысле. И в этом году было много молодых смертей, как и было сказано. Конец высокосного года, он очень непростой. Чем ближе к концу года подходит время, тем тоньше становится грань между мирами живых и мертвых. И из мира мертвых мы знаем, что души, которые нашли покой, которые нашли свое место в пространстве, они не спешат покидать свое пристанище и проходить через эти врата. И в основном приходят души неупокойные, голодные, не совсем добрые, мягко говоря. И потому, если вы сейчас узнаете определенные симптомы, которые с вами происходят, не надо паниковать и переживать. Просто знайте, что вам нужно сразу делать чистку, читать защиту. Этого хватит на неделю с чем-то. Потом опять провести какую-нибудь чистку, читать защиту. Начитывать на защиту дома. Угощать домового, чтобы он оберегал пространство. Эти неупокоенные души, они просачиваются через это пространство, через мир Нави, если так сказать именно с точки зрения славянской теологии, и приходят к людям питаться их энергией. И особенно уязвимые люди, которые потеряли кого-то в этом году, потеряли именно в физическом плане, да, попрощались навеки. Те, кто развелся, те, у кого было любовное там разочарование, расставание. Вот особенно эти люди, у которых были разрывы, разводы и так далее, сейчас подвержены этим силам, этим духам. И у них больше шансов попасть в их пасть. Больше шансов, что они... Почему человек чувствует себя подавленным? Потому что эти духи внедряются в их пространство, в их ментальное пространство, энергетическое поле. И приносят с собой подавленность, отчаяние, бессилие, усталость, стресс, нежелание жить и так далее. Это можно перечислять без конца. Так что, друзья мои, если у вас внезапно начались панические атаки, головокружение, плохие сны, сны, в которых там за вами кто-то гонится, какое-то чудовище, или вы где-то тонете и так далее. Сейчас не обращайте внимания особое и не ищите толкования этих снов, потому что сейчас эти сны всего лишь внушение этих духов, которые находятся рядом. Они свое вот это ментальное состояние, свое состояние подавленности, агрессии и так далее передают вам. И поэтому у вас может быть ни с того ни с сего агрессивное поведение по отношению к родным и близким. Потом вы удивляетесь, что на вас нашло. Почему я так вот разозлилась? Вроде ничего не сказали. Как только чувствуете это состояние, заставьте себя, потому что нелегко себя заставить, когда у человека отчаянное состояние, нежелание ничего делать, он и менять это состояние не хочет, у него психоз. Значит, заставьте себя каким-нибудь образом, во-первых, провести чистку и начитать какую-нибудь защиту. Это сразу пройдет, и этого хватит на неделю с чем-то. Когда начинаете опять чувствовать, что что-то там
приближается, опять что-то не то, опять. Это больше касается морального состояния. Не настолько как бы материального, физического, сколько морального, внутреннего. Постоянное ощущение вот этих атак. Сердцебиение, давление повышается, голова начинает кружиться. Ну, духи, непрекаянные души, темные духи, которые постоянно рядом находятся. Они проходят сквозь вас, сквозь ваше пространство, все, вам становится плохо. Словно вот вас выжили, сожрали всю энергию. Найдите в себе силы, заставьте это сделать, и постепенно это сойдет на нет. Это может продлиться, ну вот еще дней 20 примерно. Потом это постепенно сойдет на нет, потому что начинается закрытие врат вечности. Ну, у каждого года, понимаете, как эти тонкости надо знать. Когда ты живешь в этом всем, работаешь с этими энергиями, с этими силами, естественно, ты лучше знаешь эти все времена, эти моменты, эти дни особо сильные, опасные. Но обычному человеку это и не нужно особо, и он и интересоваться этим не будет. Вот я вам и говорю, почему сейчас у вас подавленное, озлобленное, уставшее состояние, как будто весь мир против вас. Это не ваше состояние, это вам внушают для того, чтобы вы излучали энергию боли и питали эти силы. Они этим живут. Ну,